размыло или кто-то копал тут яму? Сперва копали, а потом размыло. Почти. Все нормально. Все, заебись. Все нормально, дальше. Дальше уже выйду. О, блин. Давай. А сейчас я сяду. Просто здесь тропинка узкая, ее удобно подкопать, чтобы не ездили мотоциклисты. Здесь все время ебут, ходят тут, блядь, местные мазги. Ой, ой, ой. Какие-то болтаются там внутри сами фильтры. Какая-то или партия, или кондиция. Я тоже карбюратор помыл, все прочистил, жиклеры продул. Сначала вроде нормально работал, потом тоже начал подправить. Видишь там внутри какие хуйни? Ну и нахуй. Ну вот направление вроде нам знакомое всем. А тропинка другая. Что-то я не помню, чтоб мы по ней ездили. Так что всегда можно найти интересную дорожку какую-нибудь на покататься. Более-менее, ну, фрирайд. Оп! После решился.
нахуй лег. Надо вон там где-то. Сейчас скользкая трава, блин. Это болотце, повздрыхлить это. Там это озеро высохшее, хрен его знает, какая там мазута. Тогда лучше низом вон там спускаться. А, Лёха! Вот, поместили мело, подняли древнюю породу наверх. Вонючая, блин. Но тут нормально. Я погнал. Надо тебе все равно заводить его, Лех. Мы его так не вытащим. Заведи и подмагни чуть-чуть. Ага. Подмагни. Нихуя. Ага. Потихоньку. О, выехал? Держи, держи. Выехал? Или нет еще? Да, да. Какое-то тухлое говнецо-то залез, Лёха. Красота.
красавица.